Рейдерство – это наша болезнь, но в первую очередь хочу сказать, что меморандум, который мы сегодня подписываем, конечно, не будет эффективным, если у нас не будет единой политической боли для того, чтобы реально понимать всю проблемную ситуацию вот рейдерства. Ни для кого не секрет, что иногда, когда есть у нас такая проблема, такой момент, что за группами стоят очень влиятельные группы лиц и очень влиятельные люди. Это тоже не для кого секрет. Например, несколько дней тому назад полиция реально предотвратила а рейдерский захват в Черкасах, вы, наверное, знаете, когда 200 человек напали на Энерго, и там патрульная полиция вместе с главным управлением очень эффективно и хорошо сработали, и задержали где-то около 60 человек. Но самое главное то, что у нас, у меня и у нас, как у полицейских, нет законодательной базы серьезной для того, чтобы я их как бы реально привлекла к серьезному ответственности. Да, три часа мы их можем продержать, возбудить дело на хулиганство, а потом реально можно мы как бы обязаны их отпустить. Очень много охранных фирм, которые занимаются реально рейдерством, да, Существуют охранные фирмы, которые занимаются делом, да, они охраняют, они исполняют свои обязанности, у них реально хорошая развитая инфраструктура, но существуют охранные фирмы, которые собирают людей в течение там нескольких часов, они, они ставят конкретные задачи, платят им деньги и потом вот эти титушки так называемые, да, они осуществляют рейдерский захват. Для Предотвращение этой проблемы а, очень важно. А, досудебное расследование очень важно, что у нас у нас полиции и прокуратуре было объективное следствие, были следователи, которые реально понимают свою ответственность и реально не будут вовлечены никакие коррупционные схемы для того, чтобы занимать или сторону одной группировки, или сторону другой группировки. Никакие законодательные базы, никакие законы, никакие абсолютно новые полицейские никакие новые правоохранители, даже следователи, которые мы сейчас очень четко набираем по всей Украине, не помогут, если у бизнеса не будет нормальный арбитр, который реально понимает всю систему и всю законность вот, э -э предыстории компании. Если у нас не будет объективная судебная система, у страны, не только у бизнеса, ничего не получится. Так что это очень важно, чтобы мы донесли это до вас, а вы это донесли до каждого человека. Хочу подякувати хаті Деконеїдзи і нашим колегам з національної поліції. Насправді, сьогоднішнє підписання меморандуму це фіксація тих дій, які ми проводимо спільно протягом останніх декількох місяців. Тому що комісія міністерства юстиції, яка працює фактично в режимі щоденному, по всім фактам, де ми встановлюємо явне зловживання з боку чи то реєстраторів, чи то заявників, чи так званих представників бізнесу нечистого на руку. Ми передаємо ці матеріали до національної поліції. І це єдиний зараз правоохоронний орган, який з нами фактично співпрацює і фактично в режимі автоматичному опрацьовує наші звернення і порушує кримінальні провадження. Але ми повинні дати нашим правоохоронцям дієвий механізм, жорсткий дієвий механізм в вигляді кримінальної відповідальності і можливості конфіскації майна у тих осіб, які причетні до рейдерства. Можно. Я надеюсь, что это будет очень эффективно да. для всех.